Спрашиваю Стивена разрешение. Можно мне сделать маленькое короткое видео? please. Да хочу сообщить вам <laughs> важную новость. <laughs> хочу сказать вам, что я, зажмана. опять начала с учебы. Стивен взял меня снова записав на курсы английского в университете. Я думала, может, летом будет не будем. Да езды. І мені лень, субота, вставати утром, вести мене на ці курси. Вони мені встралися. Чесно. Він, дум... він думає, що мені хочеться. <гум> Ні, ну мені хочеться. Якщо чесно, я від них особої пользи не віжу. Для мене це якась пуста втрата денег. Ну, ладно таке, знаєте, в люди, люди. значит, в Люде. У нас новая учительница поменялась, вот та, которая была первая, мне она нравилась, но она ушла, что у нее по семейным обстоятельствам. Она что-то рассказывала за брата, какие-то проблемы у нее с братом. В общем, она ушла. И нам дали на замену девочку молодую. Вот. Она думала, что на замену, но так получилось, что уже она начала наш пас высты вот а наша первоучительница, учительница, что она раз зала за свой счет, другой раз взяла за свой счет, а потом все-таки уволилась. Солнце светит уже. И что хочу сказать, она пришла, ты как у вас такой класс скучный. Действительно, ну, она говорит, у меня мой класс, там, ну, все шумные, какие-то вопросы зададеев, они все обсуждают, а у нас сидят все как муму. Вот это единственный, кто у нас в классе таки более-менее активный, это я, я сижу на первой партии и рядышком через проход сидит мальчик Антонио Энтони, Энтони. вот Вин тоже более-менее активный Це, я говорю за тот класс и вот же мы приходим на второй сезон те самые остались ученики, некоторые ушли в основном остались старик пришли на второй сезон и пришли несколько человек новых и вот наконец-то среди этих новых у нас в классе появился, знаете, такой всегда есть класс классе, есть такие весельчак, который вот смешный, какой-то такой, такий баламут. И вот у нас появился такие в классе, ему ошибаться, по-моему, Самюэл, так его звать, как чернокожий мальчик. Такие трошки повненькие, но такие веселые. Такие он вот, ну, энергия такая у него активная, как его много в классе, прям он везде и, и, и такой чуть-чуть, ну, -чуть, знаете, такая вот такая чуть-чуть тупенькое выражение лица, но он не тупой, а, что хочу сказать, он самый умный в классе, ну, насчет английского, он активный, он больше всех знает, а вот такое выражение лица, ну, как, знаете, такой смех вызывает, вот, вот, вызывает смех, но на самом деле вот это какая-то такая, я не могу выразить, будто бы глупую так показывают. А на самом деле он говорит умные вещи и хорошо, активно, активно использует английский язык. И вот с ним прошлый урок прошел дуже быстро. Вот я надеюсь, что опять он будет в классе, чтобы он накинул. Что, ну, вот с ним весело. И так получается, что вот я с этим Энтони мы были активные. Энтони. И вот этот Сэмюэл вписался, и вот у нас такая команда. А учительница Люба нас разделяет на команды, и чтобы мы между собой соревновались, и там вот это да, чтоб, короче, на английском мы Конкурсы устраиваем. Такая молодец, девочка. Вот. И мы вот аж втроем, и, ну там нам еще подсоединяют, но мы все равно такие, такая тройка. И мы вот активно это, ведем какую-то бурную деятельность в классе. По всей кажу, какие скучные, стеснительные, скучные. Может, то, что суббота, вот, все спать хотят. Ну, все люди работают, они все, все ж люди рабочие. Это я приехала, я корова с энергией. Сейчас у них хорошо выспалась. А все люди роблять, поэтому в субботу они приехали на вот эти курсы. Им, бы, им бы поспать они это откуда же это Я не помню. По-моему, Колумбия. А еще хочу сказать, что я ну, в основном в классе вот все, вот эти, Колумбия, Венесуэла, э Куба была, уже, по-моему, не Ну, короче, латиносы, да, вот эти вот такая вот раса. Единственная я Европы, европейка. И всем интересно. Он всегда мне часто задают вопросы. А у вас там как? А у вас там как? А еще этот Сэмюэл, он сказал, что он на дуалинга учил русский язык. Очень давно а он знает. Моя бабушка, моя мама, моя сестра. Он, он... Ну, короче. Сейчас так более-менее весело было. Надеюсь, что сегодня тоже будет более-менее нормально. А Стивен сидит меня в коридоре, ждет, пока я учусь. И с собой берет ноутбук. И что-то там себе, короче, занимается своим хобби. А что я хотела сказать, девочки? А, что, короче, я думаю, что я поправилась. Что вы мне пишете, что я поправилась? Я чувствую, сначала думала, что это отечность. Потому что был такой период, я не спала. где-то неделю плохо спала и какая-то отечность моя появилась тоже ну аппетит тот же я ночью не обжиралась и я думала что это отечность пройдет а сейчас я начала хорошо спать и мне я не знаю пропитанные проходы за отечность и я уже такому же натуре поправилась ее закрытый Не понял, а где мои все ученики? Помню. Короче, надо подождать. Я, как всегда, припрусь раньше всех.